Здравствуйте, дорогие мои друзья! Рада приветствовать вас на своем канале Magic Ruby. Так, тема сегодняшнего нашего расклада: что стучит, гремит на пороге, что к вам движется, прям залетает в вашу жизнь. Не забываем, расклад общий, проиграется не у всех. За чистками, личными раскладами обращайтесь в директ, либо в WhatsApp. Что стучит, гремит на пороге? Ну, стучит к вам, во-первых, трансформация, изменение жизни на до и после. До вас что-то очень сильно утруждало, особенно работа над собой, работа для того, чтобы вообще полюбить себя. И в какой-то момент вы, видимо, знаете, вы знали всегда прекрасно, что вы личность, которая всего добились в жизни сами, которой ничего не далось в этой жизни легко. Вот вы ко всему, правда, пришли с такой тяжестью, когда уже иногда хотелось опустить руки, но все равно вы добились того, что вы значимое лицо в обществе. Просто иногда, видимо, начинаете себя как-то закулачивать дома и не выходить, например, на общение с людьми. Вот. Стучит. А что стучит? Стучит изменения. Изменения, связанные с работой, потому что возможно, кто-то вам ставит в палки в колеса, но вы такой человек, труженик. Несмотря на все это, вы все-таки пройдете все испытания, пройдете свое вот это вот внутреннее, конечно, самобичевание. Хватит, я думаю, уже все, весна пришла, надо уже просыпаться, потому что к вам стучится новая жизнь, новая радость, которую вам все равно нужно получить. И даже если вы замкнетесь дома и не будете не выходить, ни с кем не общаться, потому что у вас депрессия какая-то, вы там в чем-то или в ком-то разочаровались, в любом случае оно и стучит, и гремит, и стремится в вашу жизнь, это идет трансформация. Трансформация идет к тому, что именно лето для вас начнется таким вот солнечным, радостным, потому что ваша жизнь будет, соответственно, вас будет вытаскивать, наверное, за уши даже Вселенная вас будет вытаскивать из того состояния, в котором вы сейчас находитесь. Так, что еще стучит в вашу жизнь? Да, как я и сказала, это ситуация, скорее всего, для человека, который огненный, который в этой жизни любит, во-первых, себя, это ладно. Но почему-то вот этот любящий человек себя реально сейчас спрятал от всего мира и никому не хочет себя показывать. Но вы действительно, вы такой человечек, который, не знаю, надо на вами любоваться, смотреть на вас и радоваться. И в любом случае, хотите вы это или нет, но вам Вселенная и Всевышний говорит о том, что как бы вы ни отталкивались от своей будущей жизни, к вам стучит радость, благополучие, любовь и наполненность. Хотите вы этого или нет.